Обсудим 11 способов поднять уровень мелатонина, чтобы лучше спать. Мелатонин — это гормон, производимый шишковидной железой. Его стимулирует темнота, а солнечный свет его отключает или блокирует. Если сравнить с мышцей, вы ее напрягаете, затем расслабляете. Так что вам определенно нужна темнота по ночам. И, конечно, не надо спать при включенном свете или телевизоре, чтобы мелатонин вырабатывался. Но вам также нужно и солнце, чтобы отключать его выработку. Перебарщивать с мелатонином тоже нехорошо, ведь если вы напрягаете мышцу, ее нужно и расслаблять. То есть нам нужен правильный баланс темноты и света, поочередно. Свет, желательно солнечный, подзаряжает шишковидную железу. Витамин D от солнца тоже очень полезен для переработки мелатонина в этой железе. Если вы принимаете мелатонин как добавку, он поможет вам спать, но со временем мелатонина вам будет нужно все больше и больше. Шишковидная железа начнет от него зависеть. Так что я не рекомендую принимать мелатонин как добавку для решения проблем со сном. Итак, третье. Избыток синего света может снижать уровень мелатонина. Это касается долгого сидения перед экраном компьютера или телефона. Некоторые виды ламп в доме могут испускать синий свет, что вовсе не полезно. Кстати говоря, красный свет. Некоторые виды красного света, применяемые в медицине, помогают повысить мелатонин. Четвертое. Нельзя плотно есть перед сном. Не стоит съедать огромный стейк прямо перед сном, поскольку иногда вздутие может плохо влиять на сон. Пятое. Глюкоза или сахар. Они повышают инсулин, после чего сахар в крови падает, развивается гипогликемия, низкий сахар в крови. Тогда в дело вступают противодействующие гормоны, такие как адреналин и кортизол, и это не дает вам уснуть. Итак, чистые углеводы или сахара поначалу могут помочь вам спать, но эффект будет недолгим. Когда мне было 20 с чем-то лет, я не мог спать. Моим решением было съедать целую пинту мороженого перед сном. Я съедал все ведерко, сразу же отключался, словно впадал в кому. Просыпался в 2 часа, сна не в одном глазу, в жутком напряжении. Так что помогало очень ненадолго. В то время я не знал, что с этим делать. Шестое. Уменьшить стресс. Стресс, очевидно, снижает мелатонин, потому что повышает кортизол. Седьмое. Определенные телепрограммы, боевики, которые вы смотрите на ночь, ужастики, плохо, новости, очень плохо смотреть на ночь, они не дадут вам уснуть. Так что избегайте телевизора или смотрите что-нибудь комедийное. Восьмое. Кофеин. Ограничьте кофеин. Даже если вы потребляете кофеин лишь по утрам, выпивая 2-3 больших чашки, это может вредить печени и подавлять мелатонин вечером. Так что я бы советовал выпивать 1 среднюю или маленькую чашку по возможности. Девятое. Есть определенные кофакторы, то есть нутриенты, участвующие в выработке мелатонина. Вам нужны магний из листовой зелени и овощей, фолаты из овощей, В3, В6, В12, цинк и кальций. Все это необходимо для производства мелатонина. И 10. В некоторых продуктах содержится триптофан. Триптофан — незаменимая аминокислота. Он есть почти во всех белках. Его много в грецких орехах. Он есть в молоке. Может, вы слышали про молоко на ночь? Люди пьют на ночь молоко и лучше спят. Я не рекомендую молоко, я лишь говорю, что в нем есть триптофан. Вино содержит триптофан. Проблема с вином в том, что в нем есть сульфиты и другие вещи, препятствующие ночному сну. Так что, хотя оно и может поднять вам мелатонин, оно же может ему противодействовать. Кофе тоже может поднять мелатонин, но в нем есть и кофеин, блокирующий мелатонин. Так что кофе и вино я для сна не советую. Но верите или нет, некоторые люди лучше спят после кофе. Пойди разберись. 11. Желтые и зеленые овощи могут поднять уровень мелатонина. Если хотите больше советов на тему сна, посмотрите вот эти видео.